Вось гэта вуліца, вось гэты дом, чый жа вобраз на ім. Гомельская вуліца Дакутовіча адносна недаўна здабыла новы воблік. Даведацца пра героя больш можна праз QR-код. Іх, как правило, размещаюць таксама побач з муралом. Мне кажется, это очень важно, особенно в преддверии 9 мая. Мне интересно, что у вас такой репортаж. Скажем так, в обычной жизни увидеть, вспомнить, даже немножко прочувствовать, какие все-таки были тяжелые условия, как нам с вами везет на нашем настоящем, что у нас как бы мирное небо над головой, не нужно делать таких подвигов. Подвигаў здзяйсняць, на шчасце, нам не трэба, але памятаць пра іх важна. Лічаць у Гомельскім абласным музеі ваеннай славы. Мясцовыя лакацыі ў любы момант гатовы забяспечыць невялікую тэлепартацыю ў ваенныя гады. Галина Дакутович – это наша гомельчанка урожденная, причем она закончила здесь школу Коминтерна и вообще она с детства грезила небом. Галина Дакутович, перш чым стаць лётчыцай, стала першай гомельскай парашутысткай. Прыклад для сябровак стаў захапляльным, так быў створаны жаночы авіяцыйны полк. В то время формировалось 3 женских полка, вот первый 588-й женский авиационный полк. Задача, они в экипаже, пилот управлял самолетом, штурман занимался бомбометанием. В принципе, это были ночные бомбардировщики, они совершали по 15-16 боевых вылетов за ночь. Бомбы весили до 90 килограмм. Драўляны каркас, абабіты фанерай, адчыненая кабіна, практычна самалёт-кабрыялет. Тэхніка не абараняла ад моцнага ветру і прызначалася для нізкіх палётаў у начны час. Немцы нашых лётчыц называлі начнымі ведьмамі, савецкія ж салдаты ласкава нябеснымі ластаўкамі. Ну и были такие моменты, что девушки, желая больше нанести ущерб врагу, они иногда оставляли свои парашюты. Парашют весил до 40 килограмм. Желание нанести максимальный урон противнику двигал к тому, что они на это шли. И вот, к сожалению, так сложилось, что 1 августа 1943 года в одном ночном бою погибло 4 экипажа девушек, в том числе и экипаж Галины Дакутович. Это были самые большие потери полка за всю войну. Ваенная лётчыца Галина Дакутович аддала сваё жыццё дзеля перамогі ў самым росквіце гадоў. Ёй было усяго 22. Ірына Драбушэўская, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».